Приветствую, друзья мои! В эфире рубрика Bar Skills. Это 7-й выпуск в рамках Bartender School by Bacardi Martini. Сегодня мы в Perfect Surf баре полторы комнаты. С вами Виталий Колпин, и давайте приступим. Сегодня я бы хотел с вами разобрать одно движение с шейкером, а именно это вот такое вот вращение на руке. Оно у нас с вами может дальше служить как самостоятельным движением, также и базовым движением для других более сложных элементов. Так, давайте подробно разберем, что здесь происходит. Значит, что мы делаем? Помните, на прошлом занятии, на одном из прошлых занятий, мы разбирали, как вращать шейкер, джиггер, все что угодно вокруг пальца. Да? Так вот, здесь смысл основывается на том же самом. Но единственный момент. Когда мы берем шейкер, дальше начинаем его закидывать. Шейкер зажимается средним и большим пальцем, да? Он должен свободно здесь двигаться. Да? На моменте, когда шейкер приходит сюда, загибаем руку чуть-чуть, так, чтобы он у нас перевалился через большой палец. Дальше. И вращение происходит на тыльной стороне ладони. Закидываем шейкер себе на тыльную сторону ладони и отпускаем. Дальше он вращается по руке и самостоятельно падает. Здесь мы можем его либо поймать правой рукой, либо скинуть его на левую руку. Для начала можно попробовать сделать хотя бы раз, чтобы оно провращалось, и дальше ловить уже. Это может опять же быть как самостоятельным движением. Дальше, потренировавшись, можно заставить шейкер двигаться дольше. Таким образом, движение у нас будет выглядеть еще эффектнее. Где нам может пригодиться это движение? Мы можем его использовать как самостоятельное, допустим, подготовка шейкера к наливу, или, допустим, движение с коблер-шейкером. Берем коблер-шейкер, делаем это движение, засыпаем лед и ставим. Кроме того, если у вас имеется коблер-шейкер такой выпуклой формы, с ним будет гораздо проще работать. Он очень хорошо вращается на руке за счет как раз таки своей выпуклой формы, да? Поэтому с такой формой шейкера еще проще работать. Кроме того, это движение можем немножко усовершенствовать, то есть вращать не просто на тыльной стороне ладони, а еще немножко вдоль руки. Получается вот такое вот незамысловатое движение. Здесь что у нас происходит? Мы также закидываем шейкер на руку, но пока он вращается, мы делаем движение рукой так, чтобы шейкер у нас прокатился по предплечью. Давайте разберем еще некоторые тонкости. Первый момент – это когда мы делаем забрасывание шейкера сюда на тыльную сторону ладони, мы сгибаем ладонь и не выгибаем, пока шейкер у нас не превращается, и дальше ловим только когда он уже превращается. То есть держим кисть таким образом. Если мы начнем пытаться как-то его поймать, то он просто будет улетать у нас. Поэтому кисть держим именно такой согнутой. Вращение происходит примерно на этом месте. В процессе тренировок, когда уже хорошо чувствуется предмет, можно дальше помогать движением руки, шейкер чуть-чуть подбрасывать. Вот, тогда он, получается, у нас еще больше вращаться будет, и движение выглядит еще более эффектно. Ну что, ребят, хороших вам тренировок. Все вопросы пишем в комментариях, я на них обязательно отвечу. Тренируйтесь, пробуйте. Всем спасибо и до встречи в следующем выпуске.